Точка от кашля. Сегодня я вам покажу две точки на спине, которые помогают бороться с кашлем. Это 13-я точка мочевого пузыря. Находится она по линии, которая проходит вдоль позвоночника, на уровне под третьим грудным позвонком. Для этого нам нужно найти 7-й позвонок и опуститься до 3-го. И вот на уровне 3-го позвонка мы ставим с вами баночки. Принося тем самым энергию к легким и помогая избавиться от кашля.